Желаю вам быть готовыми к зиме и ни в чем не нуждаться. И если хотите знать о человеке все, подписывайтесь на канал. С вами Словарь жестов. Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Пальцы ног. Фрустрация. Я люблю испытывать чувство неудовлетворенности. Оно дает мне восхитительное ощущение обиды на несправедливость, что приводит к неистовому желанию устроить революцию. Когда человек упирается в пол кончиками пальцев ног под столом, это означает, что фрустрация находится неподалеку, а терпение уже здесь. Пальцы ног во время движения играют роль рессор. Они толкают тело вперед, они всегда измеряют расстояние, прежде чем преодолеть его. Поставьте лайк, если больше узнали про пальцы ног. Далее расскажу про пах и что он символизирует. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.